Меня зовут Александр, я из Москвы, приехал в Сербию на Видовданский марш пеших переходов Белграда на космос, чтобы поддержать многострадальный сербский народ на Косово, тем самым выразить свою поддержку, потому что Россия и братский русский народ всячески поддерживает сербов на Косово, вот, и пытается им оказать всякую помощь, хотя бы вот в таком виде, своим присутствием и своими молитвами. Спасибо большое. Меня зовут Михаил, я из Белоруссии, из города Минска. Мы имеем организацию «Сербский центр». Мы много делаем для сербско-белорусских связей, отношений. Мы хотим, чтобы белорусы знали больше о Сербии и сербы знали много о Беларуси. И сейчас я приехал на Косово. Для меня это святая земля, Косово в моем сердце. И здесь очень много святынь, которых близки нам, белорусам, и это очень хорошо. И я хочу быть на Видовдане вместе с моими братьями сербами. Я хочу быть вместе с нашими братьями. Спасибо большое. Добрый день, меня зовут Валерия, я когда-то приехала из Сибири. Видовдановский марш – это духовная поддержка, духовная связь между таким отдаленным и таким страдающим регионом, и святым регионом. Косово и Метохия – это сердце Сербии. Мы приехали издалека и надеемся, что за нами и за участниками иностранства будет как можно больше таких братских связей и отношений. И поэтому Косово будет чувствовать то, что оно не одиноко, и что где-то далеко о нем помнят, о нем знают и в него верят. Спасибо. Witam, jestem Paweł z Polski. Jestem na Widowdańskim Marszu. Jest to marsz, który upamiętnia bitwę na Kosowym Polu w 1389 roku. Serbowie uznają tą bitwę jako jedno z najważniejszych wydarzeń w swojej historii. Mimo tego, że bitwa była przegrana, czci się tutaj bohaterskość żołnierzy, wtedy to byli rycerze, upamiętnia się poprzez przyjazd na Gazimestan wszystkich poległych. Oprócz tego, że jest to marsz, który czci i upamiętnia bohatersko poległych rycerzy, Serbowie również pokazują, że ta ziemia, święta ziemia należy do nich. W sposób brzydki to serce Serbii zostało wyrwane dzięki polityce zachodniej Europy i Ameryki. I ja jako Polak sprzeciwiam się temu i wspieram braci Serbów, pokazując, że są wśród innych narodów ludzie, którzy są z nimi. Dziękuję, to wszystko. Hvala. Καλημέρα, λέγομαι Βαγγέλου Κωνσταντίνος, είμαι από την Καστοριά. Πηγαίνω στη πορεία 13 ημέρες στο Vidovdanski. Μ' αρέσει αυτή την πορεία και τα παιδιά από τη Σερβία. Θέλω να είναι το Κόσοβο για τους Σέρβους, να πάνε καλά τα παιδιά, να μην κάνουν πόλεμο, να είναι όλοι, να πάνε άνετα όλοι και να είναι ελεύθεροι. Ευχαριστώ. Salut, moi je m'appelle Florentin Cassonnet, j'ai 23 ans, je viens de Chartres, une petite ville en dessous de Paris en France. Je suis journaliste français et je fais la marche de Vidovdan pour accompagner ce groupe et voir un peu comment il fonctionne, pourquoi, qu'est-ce qui les pousse à faire plus de 350 km sous la chaleur harassante et le bitume brûlant et à souffrir jusqu'à Gazimestan, au Kosovo, et j'essaie de vivre un peu avec eux et de souffrir un peu avec eux et de faire discuter et puis de voir un peu de pays. Voilà. Merci beaucoup.
Alors bonjour, rebonjour, moi je suis Michael Busset de Suisse, Lausanne. Je suis un peu ici pour les mêmes raisons que Florentin, si ce n'est que je fais une recherche en anthropologie culturelle dans le cadre de ma thèse de doctorat sur les pèlerinages en Serbie. Et c'est aussi pour ça que j'accompagne pour la deuxième fois cette année la marche de Vidovdan pour voir un peu ce qui s'y passe, ce que les gens pensent, ce que les gens font, ce que les gens disent, etc. En espérant qu'une solution sera rapidement trouvée pour la situation qui reste tendue dans cette région du monde, où tous les peuples puissent vivre normalement et en paix. Voilà. Merci. Merci beaucoup. Hvala svima.